Привет, друзья! Всю жизнь я холил и лелеял мысль о том, чтобы сделать свою автомастерскую. И все время был не тот момент, я откладывал, боялся и так далее. Но вот наконец-то отбросил все сомнения и снял бокс. Планирую здесь обустроить автомастерскую, ремонтировать машины. Сейчас здесь предстоит сделать ремонт, все облагородить, сделать стены, стеллажи. В общем, обустроить все так, что это было максимально красиво и комфортно. Обо всем буду рассказывать. Следите, покажу все нюансы этого непростого дела. Так что не переключайтесь.